Привет, дорогие подписчики, с вами я, Дед Суровый. И скоро мы продолжаем играть игру Театр плохих концовок. Мы после раз проходили помощью Ричарда, открыли его выборы. Сегодня будем Дева. И сейчас будем посмотреть его ионы. Это все выключаем, короче. И после посмотрим, что будет. Вы прекрасная дева. Вы живете в мирной деревушке неподалеку от жутковатого замка владыки демона. Все говорят, что у вас на судьбе написано однажды стать пленницей владыки демонов. А все потому, что вы прекрасная, юна и женского пола. Судя по всему, владыка демонов обожает захватывать таких в плен. Вы задумываетесь над тем, что на вашей памяти подобного ни с кем не случалось, но, быть может, у демонов до сих пор просто не было подходящей возможности. Кто знает. Вы молитесь в церкви, вопрошая своего бога. Почему на вашу долю выпала именно эта роль? Роль деви. Вы уважаете Божий промысел и все такое, но все-таки любви тоно в тем-то все сол. Вас не дают нетерпение. На самом деле, встреча с демоном в чертовских будоражит ваше воображение. Быть может, вы лучше проникнетесь своей ролью, если проявите инициативу и дадите себя захватить. И оставляйте записку и отправляйте на поиски какого-нибудь демона. Ну, чтобы посмотреть, что это видит. Ваше маленькое приключение едва успело начаться, а вы уже встретили своего первого демона. Выглядит страшновато. Представиться. Громко позвать героя на помощь. Что делать? Вежливая. Да-ка. Не будем открывать вот это вежливое, это. Вы громите, но герой не проявляется. Существо пугается вашего внезапного крика и просит вас не повышать голос. Вы извиняетесь. Оно выглядит скорее расстроенным. Тем враждебнее это состоит вас врасплох. Вы называете свое имя и объясните, что вы дева из деревни неподалеку. И рассказывайте, как в вашу голову пришла мысль разобраться в своей роли, получившей из-за чего вы и поспешили навстречу демона, чтобы вас уже наконец-то захватили. Хотя существо не особо вникает в ваши слова, это несколько раздражает. Однако она соглашается отвезти вас к своей хозяйке. Путь в замок долг, но в итоге вас представляют владыки демонов. Вы объясняете, зачем пришли, и она смотрит на вас с брошюром. Выясняется, что похищение дев никогда и не выходило в ее планах, как и любые другие деяния, которые могли бы растревожить людей. На мгновение вы задумываетесь, не врет ли она, не похоже на то, но это все просто в голове не укладывается. Вам бесконечно долетели, что когда-нибудь демоны все вас найдут, и за этим последует нечто ужасное, а потом придет герой и спасет вас. Выходит, вам все это время врали, не хочется в это верить. Наверное, вам просто не хватает девичьих качеств. Вы спрашиваете владыку демонов, как стать более подходящей девой, что для этого нужно. Но она, кажется, не понимает, о чем вы. Да не продевайте так о своей судьбе. Забей и иди домой. Из ее уст это звучит так просто. Владыка демонов, выглядит полно вашей противоположностью. Вы хотите получше изучить ее и образ ее мыслей и настаиваете на продолжении беседы.
Владыка демонов делится с вами множеством историй о своих сородичах. И потихоньку вы все узнаете, что они вовсе не те беззаличные монстры, которые их расшифровали людские масла. Оказывается, владыка дала демону приказ не приближаться к городам и деревням. Она не хотела рисковать, что и люди натравят на них герой, только дай повод. Так вот, почему вы ни разу не слышали, что на вашу деревню нападали демоны? От лица жителей деревни вы выносите владыке демонов благодарности. Она отвечает, что лучшей благодарностью будет, если вы попросите людей больше не выращивать героев. Она устала терять слуг под их мечам. Вы всегда считали, что демоны – кровожадные создания, с которыми невозможно договориться. Но, кажется, владыка не то же самое может сказать и о людях. Да, между вами есть различия, но надале демоны просто хотят жить своей жизнью, как и люди. Вы чувствуете, что ваша картина мира начинает просинаться. А вдруг все, что я сказал, вранье, чтобы запутать мозги и тебе, и другим людям. Что ты будешь делать, если выясните, что я и впрямь запрезлобная злоба? Запрезлобное зло. Даже если она захватит сейчас вас в плен, это место все равно куда интереснее, чем руднина дома. Вам по душе, что здесь не приходится без конца выслушивать, что за вами придут демоны. Вы чувствуете себя свободной. Вы всегда держались сама по себе, но положа руки на сердце, проведи время с владыкой демону оказалось очень здорово. В вашей животе начинают порхать бабочки. Пока вы размышляете над этим, в покое владыки демона выходит герой. Сперва вы удивляетесь его появлению, а потом осознаете, что его должно быть прислали за вами. Ой, болею я. Так. Ой, как утешить? Я не знаю уже. Герой в неудоумении спрашивает у вас, что происходит. Вы объясняете ситуацию и заверяете его, что никакой опасности не подвергалось. Герой выражает облегчение, что непонимание не привело ни к каким ужасным последствиям. Вы извиняетесь за доставленные неудобства, но если уж на то пошло, неужели никто не прочел оставленную вами записку, блин. Герой спрашивает, вернетесь ли вы с ним в деревню? Нужно сообщить всем, что вы в порядке. Владыка демонов позволяет вам обоим покинуть замок, прежде чем скрыться из виду. Вы мешаете ей рукой на прощание. Вы скоро вернетесь. На полпути к деревне вы чувствуете, что-то не так. Вас грозит тревога, которую вы не в силах продавить. Вы оборачиваете через плечо. Вы останавливаете, как выкопанный замок захвачен огнем. Все ли в порядке с владыкой? Вы не можете просто взять и вернуться в деревню. Вам нужно знать. Вам нужно убедиться, что все в безопасности. Вы срываете на бег, оставляя героя позади, прежде чем ему придет в голову вас остановить. Вы смотрите в демонов, убегающих от пожара. Владыка среди них нет. Пусть даже... Так, я неплохо говорить. Извините, меня просто дыхания уже нету. Пусть даже это глупо. С вашей стороны вы бросаете в пекло горящего замка, чтобы найти ее. Вы быстро добираете до покоев владыки, но дверь плотно закрыта. Вы не можете даже взяться за ручку, металл обжигает. Вы беспомощно бьетесь в дверь, стирая об нее кулаки. Вы слишком слабые, чтобы вышибить ее своим телом.
О чем вы вообще думали? Это все потому, что вы забили свой роль. На такого рода ваши вещи способен лишь герой. Если хотите в приступе кашля, дым слишком плотный, вам нечего дышать. Вы понимаете, что время на их исходе в океане вы не прибираете в количестве нити, то есть спасти хотя бы себя. Но пламя распространяется быстрее, чем вы думали. Наружу вы уже не выберетесь. Вы не можете удержаться от смешка. Дева спрашивается владыку демонов. Вот умера. Если бы вы предразвивали свою роль, все бы не закончится вот так. Именно такого наказания вы и заслуживаете. Вы позволяете демоническому пламени очистить вашу гнилую душу. Финал. Самоотверженная дева Б. Отыграть новую цену. Так, Б. Вежливая, потом будем пробовать. Так, вот она. Ой, нифига, прям далеко так. Прозора. О, тут... ну да-ка это, так быстро концовку делаем. Прозора. Да, попустить. Ой, погодите, да. Прозора. Все, давай-ка. Пропусти. Да, посмотрите, что будет. И называйте свое имя. И объясняйте, что вы дева из деревни неподалеку. И тут она напрашивается на вас. И начинаете кусаться без всякого удержу. Это крайне болезненно. Совершенно дурацкий план. Думаете вы, чего стоило проявить больше терпения? Затем было идти и нарываться на приятности. И не то, чтобы зли или что-то в этом духе произошедшего. Исключительно ваша вина. Ничего было ожидать от демонов. Что вас не озирует при первой встрече? Что ж, видимо, это ваше наказание. Не стоило ставить под сомнение свою судьбу. Кусочек за кусочком демоны вас поглощают до тех пор, пока вы не заканчиваете. Видно, поглощенные деви. Так, все. Поглощенные деви мы сделали. Тебе обзора точно не нужно будет. Неблагодаренный. Давай-ка попробуем. Давай. Татья, вот тут что надо выбрать? Необщительная. Необщительная. Она как-то становится дурачивой. Типа мы со мной загорим. Давай-ка, давай. Необщительную делаем. Потому что это... Сано тут так показать. Сано будет такое концовка, наверное. Так. Необщительная. Пропустим, все не нужно. Сколько времени? Представимся. И называется свое имя и объясняет, что вы дева из деревни на перелет. Блин, я прозору не выкрутил. Дебил. Так. И называется свое имя. Вы рассказываете, как и в вашу голову. Так, разницы нету. Владыка снова отсылает вас куда подальше, как грубо. С ее стороны вы только пришли. Подчиниться, отказаться. Вот тут-то уже тесно будет. Так, отказаться уходить. Не, да, послушаемся и дуку кончоку дим. Но вы не хотите доставлять личные проблемы. Видимо, пора возвращаться домой. По пути вы встречаете героя. Он спрашивает вас, что вы себя думаете. Ведь что, не знаете, что замок, где владыка демонов прямо здесь, рядом. Вы рассказываете обо всем, что случилось. Кажется, герой не верит вашим словам, но он спрашивает, не примили ли вам демоны мозги, да? Так как он смеется. Вы очень расстроены, что это так называется в герой, так и с вами объедется. Недовольно вырукнув, вы уходите. Вы возвращаетесь в деревню, одна все очень за вас переживали.
Они толпаются вокруг вас, осыпая рядами вопросов, и вы рассказываете обо всем, что узнали. И объясняете, что у владыки демонов и в мыслях не объявил вреде кому-либо из присутствующих в направлении на вас в взглядах все ярственной скорозит недоверие. Пока вы перед ним расприяете, люди о чем-то активно между собой превращаются. Вас громко перебивает один из мужчин, простращая. Он объявляет вас продажной шкурой. Это никогда... Это такое. Ай-яй-яй. Толпа бурлит, ситуация выходит из-под контроля. Вы не понимаете, вы всего лишь рассказали им правду, и ничего кроме правды. Почему вам не верят? Люди начинают строить мысли и гадать, что же произошло на самом деле. Их выдумки становятся все изощреннее. Из-за каждого следует требование доказать вашу невиновность. Как ты смогла вернуться без помощи героя? Они спрашивают, в одиночку тебе не удалось бы спрятать от владыки демона тело и невероятимо. Ты с демонами заодно, говорят они. Говорено, пытается всех надуть и убедить, что демоны вовсе не так плохи, как... Неужели ваши наследие всегда были настолько ослаблены страхом и ненавистью к демонам, какой они даже не позволяли узнать получше, и как вы до сих пор умирали, этого не замечать. Толпа хватает вас, и со всех сторон слышатся призывы к публичной расправе. Вас сожгут на костре. Вы не хотите умирать. Быть может, стоило скрыть от них правду. Вам бредит даже мысль об этом. Вы всегда были частью с людьми. Так почему же вы все докатилось до такого, за что вас наказывают? Эти несогласные, вы слышите просто ваши родные и сестры. Но, как и вы, они бессильны перед несущимся горе лавиной. Все, что им остается, наблюдать за тем, как вы горите. Все, что остается вам, облекивать их участь. Вам очень жаль, что так вышло. Фина казненной деви. Ай-яй-яй. Так, что? Вежливая, послушная. Так. Вот что, концовка есть? Сколько время? Ага. Уже есть. Дева пытается спасти владыку. Так, и вот она. Так. Серзерна. Дева сторогается на костре. Ага. Так, давай-ка следующие. Ага. Так, владыку демонов. Так, линия поведения владыки. Линия поведения владыки необщительная. Дева остается пообщаться с владыкой. Остается. Это да, исполнительный, героический. Либо вот эти две. Кого выберем? Ладно, давай-ка по-легкому пойдем. Давай-ка неблагодарный Дим этого мастронка. Неблагодарный. Что продолжаем? Пропустить. Пропустить. Вот, назад. Вот что-то. Видите, я объясняю ситуацию. Ага. Все, выходим. У входа в замок вы обнаружите подозрительные соперщи демонов. Они обсуждают покушение на владыку. Нужно ее предупредить. Но герой качает головой. Он говорит, что если такова истинная природа демонов, то чем их меньше, тем лучше для мира. Так не должно быть, думаете вы, что это за герой, который пренебрегает возможностью спасти чью-то жизнь? Демоны вас заметили. Сейчас или никогда вы мчитесь вглубь замка, шатрающий двери герой следует за вами, пусть и не сразу.
Вы взрываете в покое владыки и на одном дыхании выплескиваете на нее все, о чем вы собирались предупредить. Возможность излезть более внятно, но на это нет времени. Владыка демонов вроде как условила суть ваших заплощенных объяснений, но явно недооценивает серьезность ситуации. Очень знакомый вам слуга выломивает в покой владык, обвиняя вас в зле. Неужели и это дружелюбное создание стоило страстью коварного заговора, а по обещанию она казалась таким милым? Следом в покой владык вываливаются другие демоны. Они утверждают, что все это было идеей первого слуги. И вот теперь все орут друг на друга, как глашенно это восприятием нервирует. Когда владыка демонов категорически требует тишины, становится полегче. Она угрожает им насилием. С вашей точки зрения, в этот момент она выглядит очень по-владычески. Демоны закрывают щипа, о чем-то переговаривают, а затем высыпают из комнаты и захлопывают за собой дверь. Мелко они оставляют на призывале судьбы. Вы наблюдаете за тем, как объединенного создания в смотрении бьется в двери. Выходит, демоны вас все заперли, вас грузят неорочие предувствия. И, кажется, своими мыслями вы накаркали беду, потому что теперь комната охвачена пламенем. Если бы вы тогда просто прошли мимо, если герой не оказал бы в этой ситуации, если бы вы сидели вид, что ничего не услышали, если бы покорно ушли, как было сказано, погибла бы только владыка. Но нет, вы бы не прошли на это, перед вами даже выбора такого не стояло. То бы не случилось, вы всегда будете нащупывать путь, на котором вы живи, остается все. Такой путь должен быть. Не может не существовать. Владыка демонов захватывает предателя, бедного моли опасайте. Вы молите, вы не знаете, что делать, поэтому просто молитесь. Как владыки пронизают, берут в реале много слуги, она кричит, он не кричит истошным криком. Она запускает когти еще глубже в чужую плоть и превращает. Вы продолжаете молиться, но спасения нет ни для кого из вас. Племя возирает и вас, и владыку демона, и герой, и трупы слуги. Благословен Деви. Отрегать новую концовку. Так, и это бы правильная концовка. Нет, смотрите. Погодь. Говорите. А как получить? Дева сгорает на костре. Дева молится, пока все разорается. Дева подслушивает планы, заговоры. Ага, понятно. Дева оттуда. Неблагодарный надо, где. Ладно, сейчас делаем как надо, где. Необщительная, да, попробуем. Потом идем, послушная идет. Где, разве... погоди, это чтобы низким. Необщительная. Выключаем, чтобы мы... где... Дева остается пообщаться с владыкой. Я не понимаю. Так. Дева остается по... я понял. Дубина я. Необщительная, давай. Длиннее поговорить. Послушная, потом говорочевый. Потом идет. Дева возвращается повидать владыку одна. И необлагодаренный тогда. Вот что надо. Один необщительная и доверчивого героя. Так. Время есть.
Дипломатический, доверчивый, необщительная. Все, давай-ка пропустить. Вежливая. Потяняться. Так, он крайне удивлен, что демоны оказались вовсе не настолько злорадными, как вас детства приучили думать. Вы вместе возвращаете в деревню, надеясь довести этого до своего всеобщего сведения. Жители деревни место себя не находили от беспокойства. Они так рады, что герой удалось вас повернуть. Вы немедленно расстреляете все точки над «Е». Никто вас не спасал, потому что спасает вас было нет от того. Ваши односельчане приходят в недоумение. Они обращают взгляды на героя, ожидая объяснения. Она поясняет, что всего лишь наткнулся на вас по пути в замок и добавляет, что это не его история, не ему ее рассказывать. И объясняет, что видели с владыку демонов. И на самом деле она совершенно не заинтересована в порядке дев и тому подобное прокасаться. Жители деревни вновь приводят взгляд на герой, ожидая подтверждения ваших слов. Вам не менее обидно, что они предпочитают его слова вашему, но вы не говорите об этом вслух. Герой заявляет, что верит вашим словам, но обещает поговорить с демоном лично, чтобы убедиться, совсем уж наверняка. По толпе прибегают шепотки, то там, что сам лишается поколушения взгляд и уловки. Продажные шкуры и прочее тому подобное вы захумырите. Просто поразительно, насколько людей не готовы вам верить. Герой, кто хоть вам доверяет, закрывает сменение. Кто-то старый требует, чтобы герой всю минуту отправляется к владыке демона и поделковал с ней. А вас он предлагает отправить за решетку, пока герой не вернется и считает до тех пор опаснее. Вы глазами своими не верите, толпа с ним соглашается. Но, разумеется, если вы с демонами заодно, зрители не могут позволить себя потерять метательности. Вдруг нападут монстры и устроят кровавую баню. Герой ни словом им не возражает. Таким темпами вас точно свяжут и свернут в застенок. Если уж кто-то то и возьмет вас в плен, пусть это будет владыка демонов. Они, они ваши соплеменники. Сохранить герой и бежать. Уйти в одиночку. Схватить герой и бежать. Или уйти в одиночку. Давай-ка одиночку пойдем. Давай я поменять. А потом возьму герой. Вы сами можете доказать предварительность ваших слов без чьей-либо помощи. Вы удираете в замок владыки демона, оставляя героя разбираться с толпой. Прямо у входа собрался подозрительная кучка демонов. Она обсуждает убийство владыки. Они немедленно замечают, что вы послушали их напряжение существа, с которыми уже мелком общались, первый проходит к действию. Что поделать, иначе никак. Оно обращается на вас. В этом мгновении вы горько раскрываете, что осмелились доверять демонам. Но это ваша жизнь обрывается. Финал. Растерянная девия. Так. Давай-ка заканчиваем. Время просто как-то быстро летит у меня. Хотя я пытаюсь быстрее говорить. Нифига микачевок открыли. Кстати, довольно много. Также плюс открыли для пути для героя. Вот в владыкой что-то. Все, я понял. Но мы не будем сейчас истинную кочевку тогда делать. Так. Короче, да, оставим на все на следующий ролик. Следующий ролик я попробую
взять и пройти. Ну, давай-ка, Мастронка. Пройдем все, что можем. Все открыто, так сказать. И все. А с вами я был, Децу. И не забывайте подписываться на телеграм-канал, ставить лайки. И все. И еще YouTube канал. Ну, кто помнит это? Всем пока. Пока-пока-пока.